У вас, у вас такой свитер военный с камуфляжем. Ну я военный, так бывает иногда. Вы военный? Иногда так бывает. Понятно. Какой вуз у вас? Э, имени Говорова, Харьковский. Вуз, вуз, военная учетная специальность. А, танкист я. А, понятно. О чем беседуете? А вы о чем хотели бы поговорить? Я смотрю, что вы... В основном вы есть... о войне спрашиваю людей, что думают. Вы из Соединенных Штатов, я так вижу, да? Я в Штатах нахожусь сейчас, да. А город какой? Даллас. Даллас это штат, по-моему. Нет, Даллас это город, штат Техас. А, ух ты, модный штат, ничего не скажешь. Что в нем такого модного? Все так постоянно говорят, о, Техас, Техас. Ну, просто очень громко, Техас, Тексис. Гордо, я бы сказал, ну да. Техас. Техас, если быть точнее. А как по-английски звучит? По-английски звучит Тексас, да. Но вообще оригинально Техас. Ну, потому что от испанского. Угу. Оригинально Техас, если правильно говорить Техас, да? Ну, по-испански, да, по-английски Тексас. Тексас. Буду знать спасибо. По-русски Техас. Ну, понятно, по-русски по-русски я знаю уж, извините. Ну да, но изначально он назывался Техас. Окей. Okay. Что о войне думаете? Я же говорю, я, я в основном о войне спрашиваю людей. Между Россией и Украиной, естественно. Меня палестинский конфликт мало интересует. Я в Белгаде живу. Как вы думаете, меня интересует палестинский конфликт? Я думаю, нет. Удивительная сообразительность жителя Техаса, ну и так далее. Ну да-да-да. Что да, да. Ну, вы не думаете? Думаю, что плохо, что война. Война всегда.. Кто виноват по вашему? Если я скажу, как думаю, меня не только уволят из армии. Ну еще и посадят, скорее всего, в России чтобы вы понимали, я этнический украинец. Понятненько. Нифига комбинация. И вы продолжаете служить в армии. У меня нет варианта прятнуть до кордон. Не дивлячись на надо что тут 30 километров. А уволиться? Я лучше поработаю здесь. Понятно. Ну просто, если вам интересно, я вообще из России уехал, как бы поэтому. Ну да, откуда-то, все равно Белгород, Ростов, Кубань. Я слышу ваш голос. Получается. Говор. Я слышу два ваш. Россияне надо. Я слышу. Да, да, вы угадали. Я слышу ваш говор. Я наполовину украинец, наполовину еврей. Я чистый украинец. Ну, как бы чистый. Ну, это это, да? это просто так, ну. Ну, до тех пор, покуда я знаю. Может быть, там дальше было что-то и другое. А в Украине много евреев было. В... Да, я не против евреев, я не антисемит. Не-не-не. Я просто говорю, что на самом деле украинские евреи, они тоже, собственно, украинцы. Ну, просто по национальности они евреи. Так в Украине президент еврей. Ну, одно другому не мешает, да. Абсолютно нет. Абсолютно не мешает. Кстати говоря, в Украине антисемитизма, ну я-то знаю, я в Белгороде живу, его нет совсем. А в России, кстати, есть. А в России, кстати, <с <с а в России, кстати, есть. Частенько я слышу, когда меня спрашивают, ты типа, ну, знаете, так бывает, разговор как-нибудь идет, идет, да, там, человеку не нравится, что я говорю, и он меня спрашивает, а ты кто вообще, русский, не русский? Я говорю, нет, я не русский, я наполовину украинец, наполовину еврей. А, тогда понятно. А что тебе может быть понятно? Ну, ты, говорит, такую чушь несешь, только евреи так могут говорить. Ну, Меня тоже мои сослуживцы считают, ну, ко мне очень скептически относятся. Понятно. Когда я им говорю, что 75% офицеров Советской Армии были этническими украинцами, я их это не убеждает. Их это приводит к мысли, что украинцы предатели. Но это же не так, это неправда. Украинцы просто украинцы. Им нужна своя страна. Вот как евреям своя, так и украинцам своя. Понятно. Разве я не прав? Не, вы абсолютно правы. Просто мне удивительно такое слышать. Я обычно от россиян слышу иное. Я живу на границе. Знаете, вопрос, я живу да? на границе с Украиной всю свою жизнь. Моя мама родилась в Харькове, папа в Полтаве. Меня просто забросило в эту гребаную страну. Моя страна Украина. Может, у вас ко мне вопросы есть? У меня на самом деле. Блин, сзади бутылка какая У меня нет кого вопроса. Я. Хотел бы узнать у вас, за кого вы будете голосовать на выборах президента Соединенных Штатов? Если честно, не знаю. Вот правда скажу, я не знаю. Как вы считаете, это повлияет на развитие войны? выбора президента? Нет. Нет, я думаю. Нет, это может повлиять на то, насколько быстро она будет идти. Быстрее она закончится или медленнее она закончится. То, что оба президента собираются, ну оба кандидата собираются помогать Украине, это факт. Просто вопрос другом, каким образом они будут помогать. Один, возможно, я предполагаю, будет скорее больше пытаться финансово как-то э, этот вопрос решать. Почему? Потому что ему захочется немножко по. по ну, Попили деньги, скажем так. Но вот, это нормально. Это... Но это ну не противозаконно, это вполне нормально. Да. А республиканцы, по моему мнению, как мне это видится, вот республиканцы больше хотят помогать именно вооружением, а деньги чтобы оставались внутри. То есть вы отдаете снаряды, а эти снаряды производите внутри государства. Они а просто деньгами разбрасывать Насколько я понимаю, так и сейчас происходит при демократах. Очень много денег выделяется на поддержание там, государства, на очень большие транши именно в деньгах. Короче, я, я не знаю, как этот вообще вопрос сейчас работает, но я думаю, политика в отношении Украины особо не изменится. Ну, а ваши предпочтения политические? Вы же гражданин Америки. Мои предпочтения, в первую очередь, всегда должен быть баланс. Я считаю, что одна партия никогда не должна иметь огромное количество власти в государстве, поэтому... В идеале это должно быть так. Если у вас сегодня у власти республиканцы, то поддерживать надо демократов. А если у вас у власти демократы, то поддерживать надо республиканцев. Ну, в Соединенных Штатах пост президента не означает абсолютной власти. На данный момент ситуация такая, что есть демократический президент и демократический же парламент. 51, и на, вот ситуация... 51 на 49. Так себе. Это, это имеет огромное значение, потому что демократы очень сплоченные. Они все голосуют как один. И поэтому это 51, это всегда за демократов. Mm -hmm. а я, я, смотрел, бывают, я, смотрел, я смотрел последнее голосование в Сенате. Это не так, как вы говорите. Ну, смотрите, то, что я видел там, там все очень печально. Но ну, хотя в целом, хотя в целом, в целом я с вами согласен, это баланс. У просто, просто большинство больше, жителей вновь жителей, вновь. жителей Российской Федерации этого не понимают. И в Украине сейчас сложилась ситуация с конституционным большинством в парламенте, мне кажется весьма опасная, как мне кажется. Мне это очень не нравится. Мне вообще в принципе не нравится, когда в любом государстве появляется конституционное большинство. Это очень опасно. Это очень опасно. Это как... это грозит узурпацией власти и ну и фашизмом. Каким бы да каким бы ты хорошим человеком не был, если власть ты пошел в политику, власть развращает. Ты, абсолютно все. То согласен. это то это первый звоночек да того, что во-первых по моему мнению хороший человек в политику не пойдет. Почему? Я, это, бы пошел, это уже... я, бы, я бы пошел. Я бы с удовольствием сейчас, вот сейчас в ситуации, э, которая складывается в Российской Федерации, я бы с удовольствием сейчас бы э, стал бы э, тем звеном. Ну, безусловно, у меня столько нет ни сил, ни власти, ничего. Э, но я бы, я бы стал это делать. И, и я не считаюсь плохим человеком. Вряд ли бы вы добились, если вы не походите Это, это, человек. Вряд это, ли бы вы это другой это вопрос. Это другой вопрос. Но я бы попытался. Если бы это было в Америке, наверное, у меня чтобы что-то бы получилось. В России вряд ли я могу в тюрьму попасть. На местном <с уровне, <с может быть, да. Но я считаю, что чем выше забираешься, тем более беспринципные и безнравственные люди поднимаются наверх. Не согласен, Поэтому, не согласен политик, с вами. абсолютно. Абсолютно не согласен. Абсолютно с вами не согласен. Не согласен. Знаете почему? Ну, я в свое время... Уже меня простите, учился я в Украинском вузе. В Харьковском университете юридическом имени Ярослава Мудрого. И политическая деятельность ⁇ это искусство возможного. Это не всегда то, что тебе хочется. Ну, вот даже если я э, имею какие-то идеи и за мной стоит политическая сила, э, которая идет определенным направлением, то э, добиться этого можно только лавируя между возможными вариантами, потому что, ну вот вы, например, были бы против. Я же должен учитывать ваше мнение, как представитель демократического общества, правда же? То, что вы сейчас сказали, вы сказали о методах управления, да, то есть как управление, да, чиновник. Ну, не чиновник, ладно, депутат, там, ну, политический деятель. Это, Но вы же сами сказали, что хороший человек в политику вы не пойдет. Про его работу, про его ну, обязанности, когда он находится в кресле. Но политика зачастую это способ прихода к власти не способ того, как вы управляете уже государством, когда пришли, а именно как вы проберетесь наверх. Я, и тут и тут я а с вами. Тут, наверх, вам придется врать. И, вам придется и, и, тут, и тут и тут я с вами. И тут я и тут я с вами не согласен, потому что, ну по крайней мере в конституции, ну ладно, оставим Россию, Россию оставим в стороне. Хотя в конституции Российской Федерации тоже написано, что единственным источником власти российской федерации является ее народ вот единственный да. источник власти но а мы же с вами представители народа вы соединенных штатов я россии хотя я и украинец но я да я я бы хотел э, изменить эту грёбаную страну э, чтобы она знаете вот как приведу вам пример В 1709 году король карл XII представитель одной из европейских империй потерпел поражение, и Швеция перестала быть империей. С тех пор Швеция имеет нормальный путь развития, нормально развивается. Соединенные Штаты за последние сто лет ни одного квадратного метра чужих территорий к себе не присоединили. И только мы, с... хорошие люди, все, что историческую справедливость осваиваем, исторические земли и рассказываем вот это наше и вот это наше и вот это это единственная страна в мире сегодня делает россия больше никто и мне кажется что э, здесь э, трамп э, играет на э, настроениях э, населения народа э, на чувстве справедливости. Вот как Зеленский сыграл на чувстве справедливости украинского народа, обманул его в целом, как мне кажется. Так и Трамп сейчас играет на чувстве справедливости, просто манипулирует народом Америки. Ну, мне так кажется. Возможно, я ошибаюсь. Это можно, это можно было бы сказать, что Трамп манипулирует чувствами народа, если бы Трамп не был до этого президентом, если бы народ не знал прекрасно, как... Трамп в свое время был президентом, действительно. Да? У нас есть четыре года правления Трампа, которые мы знаем, какие они были. Вот. И я не могу ничего плохого про это время сказать. Вот вообще ничего. <связательно> Знаете, часть народа Украины, соседней со мной страны, и про времена правления Януковича не может ничего сказать. Но это же была просто тотальная, глобальная, повальная коррупция. Министром обороны Украины был гражданин Российской Федерации. Министром внутренних дел Украины был гражданин Российской Федерации. Ну, Но... может, быть. Какие плохие моменты? Вы правильно сказали, при Януковиче были объективно плохие факторы. Какие объективно плохие факторы были при? Я не а? знаю. Ну, поймите, у меня, ну, я же, я же с вами просто разговариваю как человеком из Америки. Я не знаю таких подробностей. Он умудрился? Он умудрился помирить Израиль с Саудовской Аравией, с Иорданией. Они находились а в состоянии союзе. Сеч... А, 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 а сейчас что со... у Израиля с Палестиной? Так, а кто сейчас президент? Ну, тоже правильно, знаете, это как сейчас мои соседи говорят, что Порошенко во всем виноват. А я считаю, что это один из лучших президентов Украины, если честно. Ну, Порошенко заключил минские соглашения, какие-никакие, но это был более или менее мир. Но дело-то не в этом. А война, которая, ну, не война, а это полномасштабное вторжение, которое разразилось в 22 году, она от Зеленского вообще никак не зависела. Единственное, что Зеленский смог сделать, это более или менее к нему подготовиться. Он не, И, он, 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 он не готовится. Ну, подождите. Он, он закрыл, он закрыл ракетные. Поставках. Он закрыл ракетные программы, которые начинал Порошенко. Он, э, возможно, э, возможно. Я сейчас, ну, я, я сейчас как бы на стороне Украины, но ну, надо же осознавать ошибки. Правда же? Согласен, согласен. Там была Он закрыл ракетную программу, закрыл артиллерийские было... программы, разминировал выход, в, ну, если вы родились в России, вы же знаете, что такое э, перешейх между Крымом и... На Перекопе, да, Перекоп был разминирован, я знаю. Поэтому, вы же, вы же понимаете, что забор. если бы этого не было, то весь юг Украины не был бы захвачен. Не, не случился бы Мариуполь, я знаю, да, я понимаю, я, я об этом думал. Почему? Мне, мне, это, мне, это, кажется, мне это кажется, что это ну, не без кротов российских, не без них. А, собственно, это, по-моему, уже известно. Там руководство СБУ перешло частично на сторону РФ. Херсонской и в Запорожской областях, по-моему. И, если... и кого наказали? Нет. Так я, я же я не говорю, что я Зеленского абсолютно поддерживаю, я же говорю, у него к нему огромное количество вопросов. То есть э, и, и то, как идет война сейчас, да? А, да, а заяв... как... простите, вот даже, даже вот сейчас, я буквально на днях слышал заявление э, Зеленского о том, что Трамп слабак, разве может президент воюющей страны Говорить о кандидате президенты страны, которая оказывает помощь, подобные вещи, учитывая, что это Трамп, человек весьма амбициозный и, ну, мягко говоря, злопамятный. Он не злопамятный, нет, Трамп не злопамятный. Он а, Фаучи держал при себе долгое время, потому что он был вынужден договариваться с демократами. Да, Фаучи это, ну, если вы знаете, этот этот вирусолог во время ковида. Который да, натворил знаю. очень много делов. Вот. И Трамп был вынужден постоянно договариваться с демократами в Сенате и в Конгрессе. Да, и у него в этом плане все было нормально. Он не злопамятный. Он бизнесмен. Что тоже говорит об определенной беспринципности. Вот. Но а... так говорить нельзя. Почему нельзя? То есть, я имею в виду, он слабак. Нельзя говорить так о... Вот, с этим согласен. А... Нельзя говорить о кандидате в президенте, Страны, которая является твоим, ну не союзником безусловно, но партнером. А он не просто кандидат в президент, он президент. То есть я а, понимаю. Знаете, да, по Юридически Америке. это президент. В Америке даже бывших президентов называют. Я президентом понимаю, США. я знаю, это я знаю. Я же закончил Харьковскую так, юридическую академию, помните? Да. Так, так нельзя говорить про президента Америки. <свят> я, запом... я Особенно я... когда Америка. Я закончил. Да, особенно когда Америка твой донор и когда без Америки ты ну, не... Америка, ну, я для себя понимаю, что Соединенные Штаты не обязаны это делать. Вот вообще не обязаны. Но делают. Несмотря на, еще, то, еще что... Один на то, что Несмотря на знаешь. то, что ты языком своим телепаешь, что не попадя, Соединенные Штаты это делают. Вот тут я испытываю к вам глубочайшее уважение. Потому что ну, ни одна страна в мире, а уж тем более наша, Россиюшка, этого точно не делала. Тут я ну, невероятное уважение испытываю. Именно из-за этого, потому что есть принцип. А то, что ты говнюк, мы тебя накажем, но потом. Это вы умеете. Еще один момент, замечу, в пользу Трампа. Это при Трампе в Украину начали поставлять джавелины. Джавелины. В 2016 году первые джавелины начали поставляться в Украину. Ну, джавелин – это же оружие партизанской войны, вы же это понимаете. Неважно. важно. Поставки именно вооружения начались в Украину при Трампе. Это неправда. При э, том, как… Э, это конкретного вооружения, летального. А комплектующие для оружия э, украинского вы поставляли значительно раньше, и эти комплектующие были куда важны, потому что украинцы могли делать свое оружие. Вот здесь пиар играет понимаете вот здесь играет роль пиар когда президентом был петр алексеевич порошенко вы поставляли комплектующие они делали ракеты а когда ну, тоже вариант тоже вариант но ну, ПТРК я считаю это не просто оружие партизанской войны это, это, оружие, это оружие партизанской войны поверьте мне я ну я знаю что это, это оружие партизанской войны а вот когда Партизан, президент... Да, конечно, у них свои, во-первых, есть, они э -э, не в таком количестве производились из-за бедности страны, э -э, но они по ТТХ такие же точно, как «Джевелин». Ну, я не скажу, «Джевелин» далеко стреляет. «Стугна», у них есть ракета «Стугна», которая имеет те же самые ТТХ. А сколько у нее дальность, кстати? Не просто «Стугна», я знаю, она летит только в борт, а у Джавелина, у него ж он пикирует. Это, это, правда. Это, это ваша правда. Но стук на борт прожигает любой. А там вопрос в другом, что гранатометчик, ну, это не гранатометчик, оператор, да, Дживелина, может стрелять там за укрытие, с за... из здания, потому что там, ну, так ракета сделана, что ты можешь вести огонь таким образом. То есть, ну, это мобильное пехотное оружие, да, при этом мобильный ну Пехотный вот видите, вы, вы же сами говорите, это мобильное пехотное оружие. Это оружие гражданской, партизанской войны. Не оружие. Пехотное, пехотное. Не, ну, это не оружие поля боя. Нет, как раз оружие поле боя. Я с вами не соглашусь. Партизанским оружием является фугас, который ты на дороге. Так, Джавелин это есть фугас. Нет, Джавелин это противотанковая ракета. <свят> я понимаю. но по сути, это его, его функция. Это нанести э, поражение техники и исчезнуть. Ну, ну, не обязательно исчезнуть. На поле боя. Вот смотрите, допустим, первое же применение джавелинов произошло в Ираке. Вот. И там американские, американская пехота, да, они били танки, и как бы они никуда не исчезали, они наоборот отбивали накат иракской армии. Пехота. Там был полноценный танковый бой. Оператор исчез. Понимаете? А, ну да, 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 они меняли позиции там все дела. Ну я понял, к чему вы клоните, но я не соглашусь. Ну, вы же понимаете, когда прям... стационарная линия фронта, то оператору некуда исчезать. Ну для стационарного ну, это не стационарное оружие, это мобильное оружие. Протом, это мобильное это оружие, может... а мобильное оружие Фишка. это оружие партизанской войны. Ну может быть, ладно. Ну вы же понимаете, я, когда. Я понял, к чему вы клоните. Но не обязательно оно в партизанской войне. Не, согласен, но я не об этом. Это сейчас и не главное. Э, суть в том, что э, вы для них поставляли э, технологии. А когда пришел Трамп, вы стали поставлять оружие. Это не упрек. Я, как украинец, я вам скажу спасибо и за то, и за другое. И вообще спасибо за каждую, каждое движение в помощь э, моему народу. За каждое, за любое. не все это понимают и в Украине. В, России этого вообще никто не понимает. И слава Богу. Скажу вам честно. Я скажу, скажу вам честно, я к еврею еврею. Ну их нахрен, пускай будут, США... пускай будут, США пускай будут тупы, свои... пускай будут тупыми. Нахай его на краще. Выполняют свои обязательства по договору Будапешскому, по Будапешскому меморандуму и все. США обязались гарантировать Украине суверенитет, территориальную целостность. Собственно, они этим и занимаются сейчас. Ну, дай бог. Спасибо вам в любом случае. Вам На... всего доброго. Надеюсь, у вас понимание моей позиции относитесь. Да, да. Вам всего доброго. Я побежал. До свидания. Давайте.